Документы что а случилось? За что вы, да вы Какие документы? Меня. Какие какие? Такие? Я пусть ну. адвокатов, милиционеров, милиционеров, все да. дела. Да. Сними наручники. Ну, зачем? Я что вы Что? происходит. Неизвестные люди. Отобрали ребенка у меня. Побили ребенка. Подбили меня. Я тебе. Я тебе. Я ну потому что я хочу Набирай, братан, срочно Всех набирай Не, я не буду ничего это Ты можешь? Просто... Нет Отпустите человека, снимите ему наручники Давайте потом будем разговаривать да. Ну так, так, так все, да? этот... зачем он давай, братан, да? скале ребенка забрали, побили он, меня. Отпустить. Алло. Алло. Братцы, меня побили, ребенка забрали, толкали ребенка, толкали. А Реально красиво. Приняли, избили меня непонятные люди в камуфляже. Давай адвокатов сюда, братан, всех. Я на ЕБ стою на ручниках. Давай.

Ну что среди, ты делаешь? Пацаны, нет, вы ведете на эту хуйню. Ну нахуй на надо. Э, сейчас полиция. Снимайте понимаю, на, на Сними наручники. Тут полиция уже все, снимай. Снимайте наручники. О, снимай наручники. Братан, стой, он снимает. Сними, будь, будь ласка, наручники. Сними. Одну секунду, я беспокоюсь. Сними, ты уже забрался снимать. Сними ему наручники, будь ласка. Братан, иди сюда. Стой, стой, подойди, он сейчас снимет Наручите наручники мне У меня ребенок, сними наручники, сука да не ори, сними. Сними. сними Пожалуйста, наручники, тебя нормально прощаюсь Снимай на видео Снимайте на видео, все я одевал наручники? Но... Да. Я одевал. Но в тебе ж ключи. Ничего, но но, а ключи у Ну, а кто их ну вы видите, что надо так хуйню или что? Ну, на какие-то уклады Ну, а вот на кого ты работаешь? Знаешь, с кем на ты пришел? Ты именно я пришел, кстати, на него. А что не в масках находятся? Вы как? Почти. Супер